Многие женщины хотели говорить об этой проблеме, о проблеме рака молочной железы, а многие не хотели. Вот эта женщина, она не хотела говорить об этой проблеме, поэтому я нарисовала просто цветы, она любит розы. Многие женщины боятся этой проблемы, боятся рака, поэтому вот такой как бы символ паук, но пауков мы все боимся. Эта женщина уже после операции, эта операция называется «Бейте» к сожалению, не знаю, как по-русски, Бруссер Хальдена. Вот. Ну, та вот молодая девчонка, полная страсти, полная... Да, ну, нижняя это женщина после операции, которая очень боится, и, знаете, как клубок с нитками, все перепуталось, все запутаться, эти все мысли, что дальше будет, что делать со своей жизнью. Ну, может быть... Наши люди еще не готовы к такой, ну, я бы как сказала, голой правде, не готовы. Но не каждый, то есть никто не застрахован от этого. Никто не застрахован, что когда-то будет там рак. Ну, это, в принципе, моя такая мой вклад, что ли, в борьбу с раком груди. И была бы рада, опять, что если бы кто-то просто задумался. Всеукраинский день борьбы против рака